В чем же разница золота современной России и еще того советского золота? В советское время золото стоило в украшения достаточно недорого, поэтому делали украшения качественные и достаточно тяжеловесные. Золото не жалели, так как оно было более доступно. В то же время дизайнерские решения были более простые, скажем так. По качеству, мягко говоря, на самом деле украшения не имеет значения. По содержанию золота, на самом деле в наше время золото содержится больше. У нас сейчас проба идет 585, это 58,5% содержания золота в украшении. А в советское время было 583. Все понимают, что 585 больше, чем 583. Ну, так как решили уравняться, не отставать от всего остального мира, так как 585 она соответствует 14-каратному золоту. Поэтому в наше время на самом деле золото в украшениях находится больше.